Всем привет! Сегодня я вам хочу рассказать про традиционный праздник, который отмечается ежегодно 5 ноября в Великобритании. Его называют Bonfire Night, Слушай, на либо удивление же пахнет. Guy Fawkes Night, Ночь Гая Фокса. Праздник посвящен одному историческому событию, произошедшему 5 ноября 1605 года, когда злоумышленниками был спланирован заговор против короля Якова I и членов парламента. Католики возлагали большие надежды на короля, полагая, что он отменит штрафы и ограничения, наложенные на них при королеве Елизавете I, но их надежды не оправдались. Тогда группа заговорщиков решилась на экстренный шаг, который вошел в историю как пороховой заговор. Целью предполагаемого взрыва было убийство короля, смена власти в стране и воцарение на престоле короля-католика. Для осуществления подрыва заговорщиками было приобретено 36 бочек с порохом и складировано в подвале под палатой лордов. Но заговор был неожиданно сорван. Накануне запланированного взрыва один из участников послал своему другу лорду Монтиглу письмо, в котором он просил его не посещать парламент 5 ноября. Несколькими часами позже письмо оказалось в руках самого короля. Яков I приказал обыскать подвалы парламента, где были обнаружены 36 бочек с порохом, и Гай Фокс, намеревавшийся с минуты на минуту поджечь фитиль, ведущий к наполненному порохом подвалу под палатой лордов. После нечеловеческих пыток и издевательств Гай Фокс выдал все имена злоумышленников. Все заговорщики были публично казнены, а Гай Фокс четвертован. Лондонцы в благодарность за избавление короля от смерти стали сжечь на улицах костры. Со временем эта традиция переросла в более грандиозное событие, и на кострах стали сжигать чучело Гая Фокса, символы порохового заговора. К тому же она была дополнена фейерверками и взрывающимися петардами и дошла до нашего времени. И сейчас во всей Великобритании традиционно 5 ноября отмечается Ночь костров или Ночь Гая Фокса. Ну что, не разорвалась? В Великобритании в ночь Гая Фокса зажигают фейерверки и костры, на которых сжигают чучело Гая Фокса, а накануне дети выпрашивают монетки для отличного парня Гая, чтобы накупить петард. Ну, что-то еще костры жгут сегодня. Ой.
А на этом, дорогие друзья, сегодня я буду с вами прощаться. Всем желаю мира, добра, благополучия и всего только самого-самого лучшего. И, конечно же, до новых встреч на нашем канале.